Вас дійшла сьогодні у дорозі на лижах. Юрій півроку проводить у Криму другу половину у Дніпропетровську: теплої пори на серфі, холодної на лижах. Наш герой лижний інструктор. І прямо зараз один день з його життя. Одинадцяте чоловік неспішно йде на роботу. Я очень люблю ходить э, пешком. Бегать не а ходить, да. Тем более, когда на работе со в лавине, в говнолыжных э, башмаках ноги аж гудят. Прошел, отдохнул, расслабился. А график у нашего героя не нормованный. Если есть, есть клиенты, значит, мы работаем до последнего клиента. Ну, людей надо ставить на лыжи, ставить на сноуборды. Нацию нужно поднимать, сказать, в спортивном плане. 15-ти на прогуленка и мы на месте. Когда я подхожу лыжник к склону, вот как спортсмен заходит в спортзал, он уже автоматически подтягивается, то есть он, он когда выравнивается, он уже чувствует, что через некоторое время придется подавать пример, да? Да, придется сказать, не придется, а будет возможность стать, сказать, на лыжи или кому-то на сноуборд и стать другим человеком, не столько земным, а больше снежным, сказать, самое важное для меня, я захожу и подхожу к склону, смотрю состояние склона, снега, работы подъемника. То есть первое, это рабочее место. Рабочим местом, точнее гирским схилом, мав проехать ратрак, специально снегоущильнюющая машина. Склон после вчерашней работы, так называемый отратрачен. То есть вон стоит э, ретрак, снежный трактор, который виглажує утром склон для того, щоб катання було комфортно. Вот сейчас ми проходимо на склон. Якщо камера візьметь, а вот такой, так называемый, вельвет. Схил для катання готовий. Тепер нашому герою, як старшому інструктору, треба організувати підлеглих, прийняти заявки на навчання та розподілити їх між вижниками. мене вже роботи по несвобождається через з поштами дітей у тірнадцять Сноуборд, да? сноубурд і 16.00 – нуль нуль діти лижі. сам герой почав кататися у студентські роки після навчання працював на заводі ракети проєктував. каже керівництво турбувалося про своїх працівників путівки на курорти давало Я попал после распределения на ЮМЗе, Южный машиностроительный завод в Да, они летали ракеты, но это так сказать тема отдельная. Но кроме ракет там была еще масса вещей интересных, в том числе и горнолыжная секция. При больших заводах, крупных в Днепропетровске, все они так сказать, содержали горнолыжную секцию, обеспечили оборудование, оплачивали путевки. І тому в Днепропетровске очень сильные сильні формі вернолизму. Хоча міри та южний, вот в любую точку Союзу, тоді може завжди знайти Дніпропетровська, який катався дуже добре. Учаснів тренування, э, виїжджали на збори. не без добра. За часів перебудови нашому герою довелося шукати іншу роботу. Тоді Юрій і не помітив, яку спорт затягло. Я прийшов в спорт, який Дають возможності і заниматься любими діялами, и зарабатывали сказать, день, які вполне вистачають, щоб інтересно жити. Година навчання коштує близько 200 гривень. Звісно, бажаючим доведеться витратити ще на одяг та спорядження. Лыжи підбираються ще, щоб приблизно були під подбородок. Ну, це приблизно від його росту 20 сантиметров. По подбородок лыжи. Ну, ботинки під розмір ноги кожен мережа, щоб вони сиділи, не болтались, не давили. А палки примерно, чтобы в локте 90 градусов палка была. Вот это прокат. Прокат, сказать, это закулисье. Там лыжи, сноуборды, здесь ботинки. После проката они вешаются на сушку, чтобы сказать, клиенту выдавать сухую обувь. Лыжи. Вот наш уголок лыжи инструкторов. Коль, мы с тобой договорились, что ты становишься горнолыжницей, а я в этом участвую, Тоді ми почнемо підбирати переодягатися і виходимо на склон працювати, навчатися. Мені підібрали спорядження. Найнезручніше питання вага, але без цього ніяк. Лижі треба настроїти під певне навантаження. У лыжному в брони складно. лызник катаются на склоне горы. То есть начинаем с правильных, с, с правильного пешком. употребления терминов, да? Конечно. Нам выходим и налево эта часть склон называется выкат Там, где уклон минимальный. Мы будем подниматься не на подъемнике, а подниматься будем пешком. Для усвоения? Да. То есть для э, того, чтобы ученик почувствовал э, лыжи, как они скользят. Не можу себе назвати відвертим профаном, але коли поряд з тобою інструктор, почуваєшся учнем або просто чайником. Заняття розпочалося. Треба правильно вструмити палиці у сніг та очистити взуття. Ми одягли першу лижу, але перша шибка. Одягається завжди перша, нижня лижа. На крутому склоні верхній просто не одягнеш. Ну. Але... На ошибках кучится. Я, вам, наверное, всех клиентов сегодня отобью, пока научусь. Я просто координирую, так сказать, работу своей школы инструктор. То есть вы преподаете сами редко? Я э, стараюсь преподавать уже более высокий уровень, близкий к спортивному. Веду детскую школу. Там мне интересно. Лыжники делят на декелька групп. Есть четыре основные группы. То есть это начинающие которые только начинают делать первые шаги. Ну, в народе называют их чайники, то есть еще они неопытные. Неопытный человек – чайник. То есть начинающий катать. Дальше это уже идут уверенно катающиеся. Или ас, уверенно катающиеся. Следующая ступень – это уже эксперты. Эксперты – это уровень инструктора. И последний уровень – уровень спортсмена. То есть люди, которые тренируются и готовятся к соревнованиям, участвуют в них и работают на результат. Это самый высокий уровень. Я нахожусь и пытаюсь удерживаться на этом уровне. Мой уровень между экспертом и спортсменом. Я участвую в любительских соревнованиях, регулярно тренируюсь, поэтому вот примерно так я себя так сказать, оцениваю. Такими критеріями я початківець. Оп, ногу підняли і опустили. Якщо я подаюсь вперед і сильно упираюсь, їздики, то передня вот стойка. Ага, Тобто є, води середня? Це середня, да. Давай. передня. Вірною середнє, передня, передня. піднє. Задня стійка тут для глибокого снігу та гальмування. Підійматися на схилі треба боком. З ходьбою ялинкою у мене не склалося, але надії подаю. Приходите ко мне. Здорово, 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 здорово. Больше скорость. Смелее, смелее, смелее. Хорошо. Скорость мы набираем, когда... Да, да, да. Нажимаем на правую лыжицу и поворачиваем. Ждем, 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 ждем. На схиле правую ларуху, как на дорозе. Если мы едем вниз, а перед нами едет э, лыжник или сноубордист, мы должны быть готовы к тому, что лыжник может повернуть резко в любую сторону, может остановиться, может упасть. Поэтому мы держим дистанцию. Если происходит столкновение, виноват тот, кто ехал сзади, то есть выше. А правда, что лыжникам очень сильно мешают сноубордисты? Антагонизм это длинный, это сказать, история длинная. Я владею и лыжами, и сноубордом. И поэтому у меня уже, в принципе, к этому вопросу есть ответ. Нельзя сравнивать, это разные дисциплины, разные. Есть э, какие-то, сказать, недостатки у лыж, есть они и у сноуборда. Кто круче, и та, и та дисциплина, так сказать, ну, просто интересно и восхитительно. Но все-таки, если, так сказать, на этом споре э, настаивать так сказать, оппонент, ответ есть такой, очень, так сказать, мудрый. Я его услышал и повторяю. Все, что сделает сноубордист, сделает лыжник. Ну не все те, що ділять лижні, може сделать сноубордист. Юрій радить спочатку навчитися на лижах їздити, а потім вже і на борді. Я тренуюся робити повороти. Секрет простий. Треба вагу переносити на праву чи ліву ногу, залежно від того, куди збираєшся повернути. Більше, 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 ще більше. Больше, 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 больше. больше. нажимаємо, поїхали. Ждем, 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 ждем. До остановки здорово. Ліво вставляємо. Плавника. Еще. Поворот. замечательно. Отлічно пишешь. Просто бомба. Теоретичних знань достатньо, тож гайда практикувати. Міле заїжджаєш лише прямо да, і рівненько стали, поїхали. На підйомник головне не стрибати, бо постраждають всі любителі зимових пригод. Транспортна стрічка зупиниться. Если нарушать правила безопасности, то есть прыгать на транспортной ленте, засовывать палки в транспортную ленту. То есть а каждый остановка это из-за того, что люди что-то не то сделали? Да, да, то, что не то сделали. Нарушать технику безопасности. Отжиг, первый спуск. Юрий страхует. Отлично, мягкий склон. Отлично, отлично. Здорово, здорово. Свободненько, свободно. У прісічки і раптом відпускає у вільний політ. полід. до мене. Свободна. Оставляємо до мене, до мене, до мене. Поряд з нами тренінг від Андрія, сина Юрія. Гірськолижний спорт, як виявилося, справа усієї родини. На тому ж схилі можна зустріти і доньку нашого героя Урину. Дівчина працює інструктором із сноубордингу. Андрій тобто син. В седьмом классе мы уже с ним выезжали в Карпаты, и он катался, так сказать, со мной вместе, наравне, вполне. Арина начала кататься тоже рано на лыжах, но потом тенденция современная, катание на сноуборде пересилила. Она говорит, папа, я хочу на сноуборде. Пожалуйста, не вопрос и ей, так сказать, снаряд близок, нравится, и очень здорово получается. Наверное, это часть моей жизни, без которой я уже не представляю себя. То есть не покатавшись зимой на сноуборде, это, наверное, как не прожить полноценно год, уже это неотъемлемая от меня часть. Для папы, если для меня это часть жизни, то для папы спорт – это, наверное, вся его жизнь. Он всю жизнь самого детства полностью все посвящался спорту, отдавал себя ему. То есть для него это действительно смысл жизни. Молодые инструкторы весь час у полизору батька. Папа всегда на то он и папа, чтобы пожелать только все самое лучшее, чтобы подкорректировать езду. Но очень скептически слушаю, но делаю все равно по словам, так как он больше лыжник и больше какие-то, наверное, лыжные советы, чем сноубордические. Наверное, это непросто, потому что все-таки, как вот, допустим, если бы была у меня мама учительница, это спрос с ребенка, ну, вот, находясь, наверное, всегда больше, нежели с постороннего. И это, я считаю, тоже вполне естественно. То есть, каких-то послаблений быть не должно. Спрос должен быть, опять же, более серьезный, нежели вот человек посторонний. То есть, дисциплина должна быть одна на всех. То есть ни каких любим, любимчиков, ни каких-то вот там вот послаблений. Я тем часом теж без поблажок рублю, точнее, робила успешные спуски, аж поки не зазналася. Опа. Пошел. Алина, тебя с почином. Первый выход всегда сложный. Размяться, включиться. Есть ошибочки, которые э, присущи всем новичкам. Вот я даже, сказать, ну, не, даже не глядя на склон знаю. Немножко задняя стоечка, ведешь плечом вперед, размазываешь перегрузочку, разгрузку лыжи с одной на другой. Это нормально, это детские ошибки, просто сразу вычищать, и все. Падение очень легко объяснимо. Камера мешает всегда. То есть только профик, когда идет на камеру, сказать, ну, получает свободу. Ощущение полета. Полеты и свободы. Это все дает свободу, потому что если ты идешь по трассе, у тебя нет времени думать, там какие-то дела остались на работе, что такое. Ты, ты, здесь, и концентрация твоя максимальная вот на том, какой поворот, какой следующий, где, так сказать, погаситься, где добавить. Ты чувствуешь себя, наверное, птицей. Вот чем мне кайф. Известно, кайф – отпочитый после активных катаний. После морозика чаепитие. Очень, даже очень. То есть рекомендуется? Вот то, что нужно. Не алкоголь, а чай. Горячий чай и бутербродик. На убит пришел и сын. Ты там закончил, закончил с этими? Да, была вот эта дама лет 37, ее долго подбивал муж. Могу они уезжают буквально через неделю. Пришла в дубленке, немножко помучились, но поехала. И за годину снова на схил. Первое занятие с детской группой. С детьми сложнее, сложнее, особенно с маленькими, потому что их трудно настроить на работу, они отвлекаются. Конечно, взрослый, который пришел и понимает, что ему нужно, что он готов, сказать, где-то, сказать, потерпеть, что-то делать, то, что ему вроде как неудобно. Поэтому здесь по-разному. В любом случае важно, когда ты обучаешь и видишь, что вот результат. Прямо буквально через час-полтора Фиг поехал. Он удивляется, как у него получается повороты, торможение. Он встал на первую ступеньку с твоей помощью. В этой так, длинной лестнице, по которой можно идти и идти, искать в совершенствовании своей техники. Первые ласточки, сказать, прилетели. Вот это перед нами, искать костяк будущей э, горнолыжной группы. Первое занятие. Мы вышли на слон и кровались. Сейчас будем знакомиться. Знакомиться. Я, Юрий Николаевич. Здравствуйте, меня зовут Денис ну, Дмитриевич Косоногов. Денис. Рома Косоногов. Рома Косоногов. Только сразу, Рома, поправляем очки. Очки, чтобы были ровненько, красиво. Беднюк Егор Александрович. Егор Александрович, есть. Я Юрий Николаевич. Можно дядя Юра, можно дядя как кому удобно. Распочинают и зарядки. Любители в спорту на схилі побільшало. Підтягуйся спортсмены и аматоры. та и иногородние. Я из Ворожия. То Кто специально приезжает? Да, я приезжаю сюда специально. Покататься? Да, да. У нас, на самом деле, ну, скажем так, профессионально просто в городе нигде нет на относительно небольшое количество людей, да, вполне отлично. То есть горка справляется, скажем так, с возможностью предоставить тем, кто хочет, возможность покататься в городе очень даже неплохо. Потому что все равно в сезон попадаешь на горные курорты один раз, там, на 10 дней, на неделю, а что остальную зиму делать. Горочка маленькая, здесь особо не покатаешься, но какие-то моменты можно улучшить свои в технике mm -hmm. катания. Тем часом дитяча группа уже на горе. Не торопясь, у нас первый разминочный спуск. Готовы? Поехали вниз. Папа увидел, тренера и меня, я тоже согласился и хотел научиться кататься на лыжах. Лично мне очень понравилось, и э, мне понравилось, как нужно учиться поворачивать, все такое, тормозить. То есть ты этого не умел? Да, это не умел, я и боком не умел, все не умел. После тренувань с дедушками Юрий робит финальный спуск и собирается дома погода прекрасная тепло снежок да свежий выпал обычно очень простые душ чай перед сном или книжка или ножка телека дома чекаю бы, чекай один на работе этот человек немножко совсем другой. Это как бы естественно, потому что дома это дома, а работа это есть работа. И вещи эти не переплетаются. Дома тут может и резкость быть, и где-то и грубость. На работе все корректно и как бы четко, потому что показывает пример, он является старшим там, он является ведущим инструктором, ну, этот старшим инструктором, поэтому с него все берут пример повторюсь еще раз, это да. совершенно разные люди, потому что дома мы одни, а на работе мы совсем другие. И это, я считаю, абсолютно нормально, потому что все мы, как говорится, немножко лицедеи, потому что работа – это работа, а дом – это дом. И как бы они ну, не должны соприкасаться. У дома горячий чай – это теплые погоды. Вот тот самый Драгобрат, о котором я говорил, снежный, снежный, красивый. Это пасмурный день, идет снег. Потом на следующий день вышло солнце. на лижах чи велосипеді, по снігу чи по асфальту. Главное, залишайтеся з нами у дорозі. Хай щастить!